Всем привет! Сегодня «Машина времени», замечательная песня, «Костер» называется, посвящается тем, кто ее еще помнит. Полетели? Смотрите, погода сегодня какая. Все. Отболи и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит. Ветер за луг развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда и если холода, ночь длинна, жгут едва-едва, и берегут силы и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак. Этот чудак все сделает не так, и его костер взорвется до небес. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Тот был умней, кто свой огонь сберег, он обогреть других уже не мог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, и все спалил за час, и через час большой огонь угас. Но этот час стало всем теплее. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Всем отличного майского настроения. 4 мая.